Всем привет! И вы на канале Ксюша Класс. Сегодня я покажу влог в лесу. Так что поехали! Я хочу вам показать грибы, которые мы еще насобирали. Мы сейчас остановились на полянке, чтобы еще собрать грибы. Мама пошла туда собирать, а папа пошел туда собирать. Мама собрала тут еще вот такое ведро. Потом мы тут еще насобирали всяких разных грибов. И еще вот такой вот пакет груздей. Да. И, кстати, может, еще сегодня выйдет. То есть сегодня еще буду снимать влог на речке. Я на речке. Там будем рыбачить. Короче, вот. Весь день на отдыхе. Да. Если вы хотите увидеть бомбу гриб, то смотрите на канале Артем Пират. Это мой брат. Смотрите, Артем, помаши ручкой. У Артема тоже есть свой канал, называется Артем Пират. Но и там наша мама нашла, прям в влоге сразу, гриб, который взрывается. Ну, то есть, когда его ударишь, от него идет дым. Потом сходим до папы и посмотрим, что же он там насобирал. Чего тут много грибов? Чё? Попадаются, где мама? Мама, не знаю, там где-то. Вот, лес. Вот маленький. Чё? Да что же творишь-то? Ну я меня здесь тут. Что? Ты собрал, папа? А? За 3 минуты. Ну и всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока. Люблю вас.